Японец Ясуо Такамацу потерял свою жену во время цунами после землетрясения 2011 года и до сих пор не прекращает ее поиски вот уже больше 10 лет. Он нырял в океан более 800 раз, чтобы найти ее. В 2013 году Ясуо научился плавать с аквалангом специально для поисков своей жены, которую предположительно унесло в море. Каждую неделю он выходит в море и не теряет надежды. «Я хочу домой». Это было последнее сообщение, которое жена Юко отправила ему, после чего связь с ней оборвалась. Мужчина намерен продолжать поиски своей жены, пока в его теле остаются силы. «Я должен ее найти. Я понимаю, что это скорее всего невозможно, так как океан слишком велик, но я буду продолжать поиски», — сказал Ясуо.